Лейле Усииновой из села Бейтаныш Симферопольского района 38 лет. Она мама 2 сыновей. Еще совсем недавно она радовалась жизни в ожидании 3-го ребенка. В декабре прошлого года, будучи беременной, заболела сезонной вирусной инфекцией. Плохо чувствовать я себя начала уже во время беременности. Я переболела, к сожалению, в период беременности острой респираторной вирусной инфекцией. И у меня очень долго не прекращался кашель. Но врачи говорили, что бывает остаточный кашель длительный, тоже не обратили внимания. Начались боли сначала в правой лопаточной области, потом уже в левой. Спустя некоторое время состояние Лейли Усииновой ухудшилось. Врачи направили женщину на дополнительные анализы и исследования в Ахмеджит. В марте месяце у меня воспалился левый надключичный лимфоузел. И когда взяли уже повторно анализы крови у меня в больнице, уже на середине беременности, где-то 20-21 неделя, пошли изменения в крови. Меня направили в клинику Генезис, я там сдала анализы, но, к сожалению, онкология была под вопросом, то есть точного диагноза мне там не поставили. Весной Лейля Усиинова поехала в Москву, в клинику Блохина, где повторно были сделаны все необходимые обследования. 24 марта по результатам биопсии женщине озвучили страшный диагноз – рак легких 2-й степени. За лечение беременной Лейли Бекировой в Крыму не брались. После дообследования Лейлю Ханум приняли в клинике Кулакова в Москве. В мае она прошла первый курс химиотерапии. 10 июня ее ожидает 2-й. Врачи мне толком еще не говорят, потому что мы провели химиотерапию, они хотят посмотреть на результаты первой химиотерапии. Я туда поеду, 10 июня меня госпитализируют. И уже в дальнейшем рожать ребеночка я буду в Москве, и там уже будет более точный план моего лечения известен. В Москве после 10 числа, когда я уже пройду 2-ю химиотерапию. После рождения ребенка Лейля Ханум продолжит лечение, на которое женщине потребуется немалая сумма. Она вместе с семьей обращается за помощью ко всем неравнодушным. Работает у меня сейчас только муж. Я, естественно, уже не работаю, я уже вышла в декрет. Поэтому немножко у нас есть сложности, потому что дома еще 2 детей у нас, требующих, и внимания, и ухода, и расходов. Мы будем рады любой помощи, любой поддержке. Страшно, конечно, когда в семью приходит такое горе, такая боль, страшно. И очень страшно бывает, когда чувствуешь, что врачи просто не хотят взять на себя какую-то ответственность, не хотят помочь ничем. Мы уже и наплакались, и наревелись, и успокаивали друг друга. Но сейчас уже есть надежда. Есть надежда, что ее вылечат, все будет хорошо. Надеемся, что ее вылечат, что деточки будут с ней вместе, что все будет нормально.